И всем привет, дорогие друзья! Сегодня я вам покажу, как делать механический камин. Он сейчас не работает, потому что сюда надо положить по огненному шару. Я положу, потому что не хочу слишком много тратить. Вот так. Вы видели, что загорелось, все нормально. И теперь я буду делать вот так. Короче, проливаем 2 на 3. 2 в ширину и 3 вниз. Прокопаем куба. Еще надо вот здесь так вот прокопать. Это я копаю. Кто как хочет, так и делает. Не всем обязательно делать так, как и я. Потому что я, может, даже неправильно могу сделать. У меня бывало таких немало случаев, что я не очень таки немало. То есть не очень таки правильно все сделала. И вот так вот сделали, проложили вот редстоун, красную пыль, как все называют, практически все. И здесь, да, надо еще здесь так вот проложить, вы сейчас увидите почему. Надо вот так вот делать. И вот так вот, для равномерия. Вот так. Вот так. Сейчас надо убрать тот ненужный. Ненужный раздатчик. Сейчас здесь поставим мы повторители и проведем красную пыль. Кстати, вот отсюда надо, обязательно надо провести тоже красную пыль, потому что у вас вот эти вот поршня, такие вот эти 3 поршня, они не сработают. Это, я думаю, всем понятно. И начнем. Соглашивайтесь, кем говорю. Как я говорю. К самому основному приступим. Я уже приступила, если что. Так. Вот так вот сделали. Такую штучечку. Вот так. Все. Кстати, чтобы положить на раздатчики, вам нужно вот так вот здесь положить. Вам нужно нажать Shift. И положите на раздатчики, сколько хотите. И здесь мы ставим железные прутья. И так, я положил сюда. Нет, я не положил. Надо положить сюда огненных шаров. Вот так положили, хотя бы 8. Вот так. Вот сюда положить немного. Все. Сейчас он должен сработать. Ой, извините, не сработало. Потому что здесь нужно положить повторитель. Потому что связь не дошла. Вот, видите, все горит. Да, все дошло. А если вот так, видите, вот идет, еще идет. И здесь вот резко проливается и не срабатывает. Так что нам нужно вот ближе приложить вот так, видите, все сработало. Поставить повторитель. Поставили повторитель, все, должно теперь сработать. Видите, здесь все заработало. А то, я думаю, так будет то же самое, что я и пытался сделать. Как видите, у вас получился камин. И на этом я закончу свое видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну и все.